Нещодавно у селі Вірнопілля відбулася церемонія поховання радянського воїна, загиблого у серпні 1941 року на Ільнинському плацдармі під час кровопролитних боїв на Смоленському напрямку, останки якого були знайдені в ході пошукових робіт Всеросійської вахти пам'яті 2012, пошуковим загоном «Вардієць» на території Смоленської області Російської Федерації. За солдатським медальйоном вдалося встановити особу загиблого червоноар. Мійця Івана Івановича Мірошніченка 1921 року народження, уродженця села Дмитрівка, Вірнопільської сільської ради Ізюмського району за сприяння міжрегіонального громадського фонду увічнення пам'яті загиблих при захисті вітчизни, місто Санкт-Петербург, та всеукраїнської громадської організації Закінчимо війну, місто Київ. Останки бійця були перевезені для поховання на Україну для вірнопільчан це була знакова подія провести в останню путь односельця. Прийшли місцеві ветерани, керівництво району, учнівська молодь, громадськість села. Біля пам'ятника загиблим радянським воїнам відбувся урочисто траурний мітинг. Я щиро дякую пошуковцям, які знайшли нашого земляка і привезли на рідну землю. Я щиро дякую всім, які займаються цією святою роботою. Наша благодарність. этим ребятам которые отдали жизнь жизнь за нас с вами не может ничем быть высказано. Я призываю всех здесь на митинге вечно помнить подвиг наших бойцов в эти страшные годы великой отечественной войны я еще раз хочу поблагодарить наших братьев славян россиян, что они нам привезли нашего земляка. Благодарность всем живым и вечная слава всем погибшим. Очень волнительно было сегодня стоять под гимн двух стран. Очень волнительно сегодня стоять здесь, на этом святом месте, где покоится прах наших дедов, которые освобождали ваше село. Одно из тысяч сел, которые освобождала Красная Армия. В июне этого года поисковик из Москвы, боец отряда гвардеец города Ельни Смоленской области Игорь Михайлюк на своем металлоискателе услышал характерный звук металла и щуп вскоре обнаружил каску. Под каской были останки солдата, солдата Красной Армии. Рядом с ним лежал смертный медальон. Маленькая пластмассовая коробочка, в которой очень часто оказывается пустой. Но в этом случае нам всем улыбнулась удача. И в судебно экспертной лаборатории прочитали фамилию солдата. Мирошниченко Иван Иванович, 1921 года рождения. рождения села Дмитровка, Мирнопольского сельского совета, Изюмского района, Харьковской области, Украинской СССР. Мы не знаем, о чем думал Ваня Мирошниченко от роду 20 лет, сжимая в руках свою трехлинейку и идя на немецкие позиции, до которых он не добежал каких-то 15-20 метров. Но, то, наверное, тогда, там, на Смоленщине, он защищал свою Дмитровку, он защищал свою Вернополье. Так же точно, как здесь, на этом мемориале, лежат русские, белорусы, узбеки, башкиры, татары. И многие представители той огромной страны, которая вместе сломала хребет самому тяжелому и самому опасному врагу человечества 20 века. Очень замечательно, что здесь стоят дети. Потому что когда они станут родителями, они, наверное, будут вспоминать это событие как одно из самых главных и самых важных событий в своей жизни. Здесь, в этой папке, солдатский медальон, его вкладыш, на котором при очень сильном рассмотрении, при ультрафиолете можно прочитать фамилию солдата. Это его последняя записка с того далекого 1941 года. Мы передадим это вам, в ваше село, в ваш музей чтобы и нынешние жители, и будущие жители села Вернополье могли ходить и смотреть. Вот здесь вот капсула солдатского медальона. И именно так выглядела эта маленькая пластмассовая капсула, в которой содержалась, собственно говоря, судьба каждого солдата. От поисковиков Украины хочу сказать спасибо ребятам из России. Спасибо всем, кто причастен к этому большому делу. Спасибо вам, что вы пришли. Хочу привести поговорку. Старая мудрая поговорка, что нация, которая забывает свое прошлое, обречена на то, что повторится это прошлое в будущем. Вот эти дети должны помнить, что такое война, что она с собой принесла, и не дай бог, чтобы это будущее у нас повторило ту страшную войну. Все эти жертвы, гибели, разруху. Сегодня найден был еще один боец. И надеемся, что у него будет имя, фамилия его уже известная, она Данин. Э -э, так скажем, буквально две недели прошло, действительно мне здесь тяжело стоять. Мы в Долгеньком похоронили две недели назад 47 солдат. Э -э, на этом же перезахоронении узнали, что наши коллеги везут сюда нашего воина. Нам было очень приятно. Я, конечно, повторюсь, но действительно позволю себе от всех поисковиков в Луганской области сказать огромное спасибо за этого солдата. Огромное вам спасибо от всей души. Над прахом солдата отправили панахиду. На его честь пролонав салют, а на могилу лягли свежие квиты.